Зимы неприятные для тех, кто борется с кашлем и простудой. Кашель вызывается курением, загрязнением воздуха и старением. Это просто способ вашего тела для очистки дыхательной системы и борьбы с инфекцией, бронхитом или любой другой проблемой. Кашель является острым, если он длится менее 3 недель. Он считается хроническим, если он длится более 8 недель и 4 недели у детей. Некоторые причины острого кашля включают простуда, грипп, дыхание раздражителя, пневмония, коклюш. Распространенные причины хронического кашля – аллергия, бронхиальная астма, наиболее распространенная у детей, бронхит. Более того, хотя причины различны, причина, по которой вы кашляете, заключается в том, чтобы помочь вашему телу избавиться от инородного материала или слизи из легких и верхних дыхательных путей. Это один из защитных механизмов вашего тела, предназначенный для облегчения дыхания. Иногда легко определить, почему вы кашляете, но это также может быть и тайной. Что мы делаем, когда начинается кашель? Идем прямо в аптеку за сиропом от кашля, но сиропы не лучшее решение проблемы. Попробуйте этот домашний банановый сироп от кашля. Для приготовления сиропа от кашля вам понадобится 2 спелых банана, 2 столовые ложки меда и 400 мл воды. Как приготовить? Доведите воду до кипения. Разомните бананы и добавьте воду. Накройте крышкой и дайте настояться полчаса. Добавьте мед и хорошо перемешайте. Принимайте по 100 мл этого средства 4 раза в день. Разогрейте его перед каждым использованием. Бананы снимают кашель и его симптомы, а также повышают уровень серотонина, помогая вам лучше спать. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.